Привет! Ты на канале Корка. Горы, Турция, жара, знойная жара. И у меня есть одна идея. Сегодня я хочу подняться на гору Чувыш. Сама, своими ногами, без помощи кого-то. Мне нужна будет для этого только бутылка воды 1,5-литровая, кроссовки, спортивная одежда. Посмотрев, конечно, сегодня на погоду, я немножко начала переживать, нормальная эта идея или нет. Как бы 40 градусов подниматься. Но потом, взвесив все за и против, я решила, что все-таки отличная идея. Поэтому топаем. Почему я хочу подняться? На самом деле мне грустно. И хочется как-то отвлечься, побыть в тишине, побыть рядом с природой. Обычно, когда я себя плохо эмоционально чувствую, то, например, в Москве я иду в зал. Здесь тоже могу пойти в зал. Или иду на очень далекие расстояния погулять. Стараюсь приблизиться к природе, иду в лес или сижу где-то у озера. Сегодня я иду в горы. После этого у меня настроение нормализуется, становится лучше, вырабатываются эндорфины. Сейчас именно этого я и хочу. Кстати, поделитесь, как вы выходите из состояния апатии, грусти, когда ничего не хочется. Может быть, у вас свои какие-то методы. Мне будет очень интересно. Напишите в комментариях об этом. А пока что... Привет, Чувыш. 2365 метров в высоту. Это первая точка, откуда видно саму вершину горы. Вот я буду где-то там, около этого флага, махать всем ручкой. На эту гору мне подниматься не впервой. Когда у меня был отпуск, мне ее открыла моя подруга. И я помню свои эмоции, когда в первый раз поднималась. Факт обо мне, я очень сильно боюсь высоты. Тем более такой высоты, которая открытая. Когда ты стоишь на краю горы, перед тобой открываются какие-то безумные виды невероятных масштабов. И ты по сравнению с ними ощущаешь себя таким маленьким человечком. Сначала тебя берет паника, когда ты стоишь на краю, а потом ты начинаешь наслаждаться. Кстати, я пришла на одну из точек. Здесь видно город Кириш. Вот он сам Кириш. Тут такое интересное расположение. С одной стороны город Кемер, а с другой Кириш. То есть переходишь гору, и ты уже в другом городе. Ох уж этот спуск. Кстати, я не была на этой точке, но сейчас пока проходила, увидела. Смотри. Боже, вот это меня больше всего пугает. То, что вот там. Поэтому близко к краю я не подхожу. Но это что-то с чем-то. Вот именно вот такого я боюсь. Не пойму, что происходит, честно говоря. Потому что слышу какие-то звуки. Кто-то где-то свистит, как будто. Или что-то. У меня даже сердце ёкает. Не пойму где. А на высоте меня это еще больше пугает. Слушайте, это уже квест получается какой-то. Преодоление страха. Я недавно читала книгу «Иди туда, где страшно». Походу, я и неплохо замотивировалась. Раз иду дальше. О. А так вообще красота есть. Вон. Невероятно.
Конечно, приятнее подниматься с кем-то, потому что чувствуешь какую-то поддержку. Ну, как-то вдвоем, втроем, в компании не так страшно, если вдруг кого-то встретишь по дороге. На Пригорье есть такое милое местечко, где можно сесть, передохнуть и насладиться видами. И при подъеме на гору есть вот такие пометки. Они указывают путь к самой вершине. Подъем на гору есть с двух сторон. С одной стороны, где более дикая местность, с другой стороны, где ездят машины. Собственно, по ней я сейчас и поднимаюсь, но дорога очень крутая. И подъем от этого не легче. Я пришла на локацию, где идет разделение на поворот к городу Кириш, на подъем на гору. И также чуть выше будет показано, как спуститься обратно в Кемер. Интересная табличка, какие животные тут обитают. Как я вижу, черепахи, ящерицы, горные козлы. Кстати, горного козла я видела, когда поднималась первый раз вживую здесь. Было страшно. И белки. Круто. Вот он, тот самый поворот на город Кириш. Там дикий спуск идет. В него я тоже ходила. Виднеется уже вершина горы. Как быстро я пришла. Спуск для экстремалов. Вот так вот. И сразу в городе будешь. Вчера, когда я снимала видео, решила подключить свой новый микрофон, чтобы звук улучшить. Но он оказался нерабочим. При том, что первый раз, когда я его подключала, все было хорошо. Звук шел, ну, конечно, не такой хороший, как мне хотелось. Но все равно было качественнее. А вчера вообще прекратил работу. Я, конечно, немного расстроилась, но потом подумала, значит, возьму другой. Значит, это мне не нужен. И всем во всем плюсы. Но вот штатив, вот этой покупки я очень рада. Сегодня, конечно, я с собой его не взяла, хотя стоило. Но ничего, я думаю, и так классные кадры будут. Я очень много читала историй. Ну, даже, знаешь, листаешь, когда ленту в Инстаграме, и вот люди, когда им действительно грустно, плохо, больно, когда у них что-то произошло, они в большинстве случаев делают так же, как и я. Идут в зал, идут заниматься спортом, меняются, совершают какие-то безбашенные поступки, покоряют вершины. И знаешь, я прихожу к такому выводу, что действительно боль, которую человек испытывает, она приводит к невероятным высотам, приводит к успеху. Но почему это так работает? Почему, когда человеку хорошо, когда человек беззаботен, когда жизнь идет как по маслу, он перестает действовать, он расслабляется. Это так странно. Но я и на себе это отслеживала, честно. Не буду лукавить. Ведь даже мое похудение изначально начиналось не с того, что я думала о своем здоровье. Нет. Я думала о том, что как мне грустно, как меня воспринимает общество, как мне противно от самой себя. Я думала, как бы себе навредить, а не как бы помочь. То есть даже я неправильно худела. Я издевалась над своим организмом. Это уже позже, со временем, у меня пришло осознание, у меня пришел опыт, но и я плюс отучилась. Там я уже начала действовать во имя себя. Но изначально нет.
важное, что я хочу вынести из этих рассуждений, то, что действуй вне зависимости от своего состояния, вне зависимости от того, хорошо тебе сейчас или плохо. Просто действуй. Не стоит дожидаться момента, когда тебя прижмет. Прикольно. Даже здесь на высоте кто-то поднялся и повесил замочек. Наверное, замочек любви. Ну что, мы на месте. Не знаю, конечно, что это было раньше, но очень похоже на какую-то заброшку. Как будто, может, какой-то дом был. Или что-то типа такого. Чалыш. Я поднялась. Это Кириш. Небольшой такой город туристический. В нем очень много классных отелей. А еще тут на высоте есть магазин. Прямо здесь есть указатели. Поднимемся в него, посмотрим. Цены в евро и долларах. Лир нету. Как мы видим, вода, энергетик, чай, кола, пиво. Даже мороженое, кофе. Прикольно. В основном вода. Да, я поднялась, посмотрела. Там просто сидит мужчина, а как бы самого магазина нет. Поэтому особо показать нечего здесь. Вот. Как красиво. Боже мой. Я и высота. Ну что, красивенько. А вот подъем на гору с другой стороны идет примерно по такому пути. Если любишь острые ощущения, полазить, природу, то вот как раз подъем, который идет со стороны города Кемер, тебе подойдет больше. И в заключении подъема нужно обязательно подойти к турецкому флагу и ощутить себя всемогущей. Все, я смогла. Смогла. Даже одна. Без чьей-то помощи. Это круто. Турция. У-ху. А вот это уже вид на город Кемер. Когда я была тут с подругой, мы смотрели на Кемер, мы искали наш отель. И было так тяжело, потому что не ориентируешься, не понимаешь, что это вообще. Только по табличкам понимали, где Кириш, а где сам Кемер. А вот сейчас, спустя 2 месяца жизни, тут я не только свой отель покажу, я покажу, где какие магазины и какие улицы. Все-таки горы, они лечат, они спасают. Я пришла и, не знаю, как-то стало, правда, легче душе. Состояние спокойствия. Я рада, что у меня есть такая возможность подняться, показать вам, быть полезной. Это очень круто. На этом, я думаю, заканчивать свое видео. Оно будет такое коротенькое. Может быть, кому-то пригодится этот маршрут. Поэтому, если тебе понравилось данное видео, то ставь лайк, подписывайся на меня. Увидимся в следующем ролике. Пока-пока.